Сначала о проблемах, которые есть в городе. Да? И одно из главных проблем – это отсутствие гражданского общества. Да? Mm -hmm. То есть люди не объединены, у них нет общей идеи, они не, ну, не знают, что им нужно делать и ну, с чего начинать. Как бы, есть закон про местное саморедование, да? В нем предусмотрено, что в каждом городе должна быть конституция. Называется она «Статут города». Статут, статут местной громады, да? территориальной громады. Вот в нашем городе этого статута нет. Вот как бы, если говорить о том, с чего я начну, да, то это будет первым делом, который, ну, я собираюсь осуществить, да. То есть я у меня есть проект этого статута, да, я его уже подготовил, у меня есть уже ну, наработки, я ознакомился с статутами других городов, да, ну и выбрал то, что, как бы, на мой взгляд, является самым лучшим. Подготовил этот проект и как, после того, как стану депутатом, я этот проект внесу в городской совет и буду настаивать на том, чтобы этот статут был принят. Этот статут позволяет контролировать действия местных органов самоуправления. То есть в нем предусмотрено громадские слухания, референдум. То есть для того, чтобы местные жители имели возможность влиять на местную власть, для того, чтобы это осуществить, нужен статут. Статуте это все предусмотрено. Мы вынесем этот статут на э, всеобщее обсуждение, чтобы люди ознакомились с его с, ну, содержимым. Возможно, что кто-то что-то добавит. То есть нужно запустить процесс, чтобы каждый житель города принимал участие в, в жизни этого города. Не просто переложил всю ответственность себя, проголосовал, да, переложил всю ответственность себя на депутата конкретного. Да. Чтобы этого не было, должен, каждый должен принимать в этом участие. Чувствовать э, ну, свою причастность к жизни в городе, да, чтобы не было такого, что вот депутат ничего не делает. То есть нужно в первую очередь задать себе вопрос, а что я могу делать и что от, ну, от меня требуется. Вот в этом статуте можно будет предусмотреть все. И если жители города хотят, чтобы в нашем городе что-то изменилось, первое, что нужно сделать, чтобы этот статут был принят в городском совете.